Махачкала получила дополнительные средства для ремонта дорог в рамках реализации национального проекта «Безопасные и качественные автомобильные дороги». За эти средства мы к 96 улицам, вошедшим в проект на текущий год, сможем провести ремонтные работы еще на 43 объектах. Сейчас объявлены конкурсные процедуры, по завершению которых подрядные организации приступят к работе. Завершить ремонтные работы планируется до конца ноября текущего года. Махачкала в этом году побила абсолютный рекорд по количеству ремонтируемых улиц за свою историю.